Ну, на самом деле, спасибо организаторам, что они поставили мою презентацию во второй день, в середине дня. То есть за... Я посетил несколько докладов вчера, несколько докладов сегодня, и пришел к такому выводу, который почему-то никто не называет. Да, мы говорим о том, как защититься от Advanced Persistent Threat, мы говорим о том, как защитить внутреннюю инфраструктуру и так далее, и так далее. Но никто из вендоров почему-то не назвал такую простую вещь, что сеть больше не имеет периметра. Его сложно определить. Кто? Вчера. Размытость. Ну, размытость, да. Посмотрите на векторы атак, которые могут пройти на вашу инфраструктуру. Да, если раньше было все просто, есть подключение к интернету, поставил фаервол, если надо, поставил IPS, VPS, поставил систему фильтрации и так далее, и так далее, и так далее. Но сейчас векторы атак, они настолько стали размыты, что вы не видите, вы не сможете определить те периметры, и каждому из точек соприкосновения с внешним миром вам нужно искать свой подход и искать вариант, как это все защищать. Ну, в частности, дальше мы будем говорить о программно-определяемой инфраструктуре, программно-определяемой среде, да, и если вы видите вот это, то, что там клаус, раз, и так далее, и так далее, и немножко дата-центра. Окей. Okay? То есть если я просто задавать по ходу, либо я буду где-то в середине на кофе проекте тоже можно задавать. Соответственно, программно определяемые да, или программно определяемые сети. Да, вы видите преимущества, видите ключевые показатели, почему компании стремятся к тому, чтобы прийти к программно определяемым сетям, к программно определяемым среду. Что здесь отсутствует? есть идея, что отсутствует? Без, Окей. Okay. Без а? Без приза не пойдет. Без при... <с> Хорошо. Я угощаю, чем вы хотите, на кофе-брейке. Да, Активнее. Коллеги, одно изменение сразу, пока у нас Хьюлет Пакер на месте, это меня так услышат. Есть кто первый выступающий после кофе-брейка? Или они уже готовятся там красить? Да. да. Есть. Есть? Есть, да. Есть. Просьба, мы решили вот перенести это выступление еще, так чтобы не последнее. Вот. И сейчас? Э, да, выступить после выступающего сейчас, дабы к 12 закончить, поскольку мероприятие за стенкой на 12. Я правильно изложил? Да, да точно. хорошо. Все. Окей, э, возвращаемся. Я угощаю. будет Говорить. Ашула. Смотрите. Туда. Причины, по которым компания стремлятся к опросу, да, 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 да. Что отсутствует? Секьюрити. Вот. Кто, кто сказал? Ладно, я вас все равно угощу. На самом деле, среди преимуществ... Александр, я вас все равно угощу. Среди преимуществ, которые вызывают, которые способствуют проникновению, STN, программы определяемых средств на рынок, нет безопасности. Почему? Потому что как только вы переходите к программно-определяемой среде, безопасность становится сложнее. Ни один нормальный безопасник не будет говорить, давайте перейдем, я знаю, как это все обеспечить. Ему больше становится работы. Поэтому от взаимодействии IT-отделов и отделы безопасности да, придите перед тем, как они планируют какую-то модернизацию, какой-то апгрейд и переход на новые технологии. Предупредите их, чтобы они учли ваши пожелания, куда вы будете переходить. Окей? Ну, известные вещи, которыми мир пользуется. Я думаю, что в Украине банки уже начали постепенно пользоваться этой инфраструктурой как сервис, дабы резервную часть своих резервных дата-центров. Часть из вас вынесли уже в центры обработки данных сторонние, потому что ну, это выгодно, это удобно. И чем дальше вы движетесь в сторону э, инфраструктуры как сервис, дальше вы движетесь в как сервис и софтвер как сервис. Здесь идет такой тренд. Если вы в случае инфраструктуры как сервис, вы выносите свою инфраструктуру, вы отвечаете за безопасность этой инфраструктуры. Чем дальше вы идете в сторону, например, софтвер как сервис, Безопасность уже обеспечивает провайдер этого сервиса. И здесь сложно определить, где граница вашей сети. Либо вы защищаете свою физическую границу, либо вы должны понимать, как вас вендор или производитель или провайдер защитит ваши данные, которые вы вынесли в свое облако, пользуясь этими услугами. Окей? Okay? Ну, если говорить о классическом методе, как все устроили... IT строит свою инфраструктуру. Да, все знают, что нужна сеть, все знают, что нужно обеспечить какой-то хранилище данных, нужна вычислительная мощность, это может быть как физические устройства, так и виртуальное. Дальше всем этим управляем. Опять же, зачастую безопасность появляется в конце. И это все нужно сверху интегрировать. Да, опять же, придите заранее к вашим айтишникам и напомните о том, что безопасность не надо забывать. Ну, если говорить о компании Fortinet, в чем преимущество, то что? У нас, наверное, самый большой и самое широкое портфель решений в плане безопасности на рынке. Можно похвастаться где-то процентов 90 задач, которые есть в сфере безопасности, мы готовы закрыть. Большинство решений, как есть в виде аппаратных устройств, так и виртуальных, мы можем помочь вам в сфере обычной виртуализации работы с КПМ, Citrix, VMware и так далее, и так далее. В плане интеграции с ACN решениями у нас тоже есть взаимодействие. Я чуть покажу дальше слайды. Если работать в плане инфраструктуры как сервис, тоже есть опыт. Упоминаем Amazon, Azure и остальные сервисы, которые предоставляют эту инфраструктуру как сервис. Ну и интеграция с платформой, которая работает по принципу Software as a Service, у нас тоже есть. И okay? движемся дальше. Ну и опять же, стандартный подход. Если говорим о периметре, это устройство с низкой задержкой и сервисы, которые нужно обеспечить. Если говорим о программе определяемом дата-центре, в принципе, те же сервисы, но здесь важна не низкая задержка, а гибкость. То, что коллеги из указывали, если вы работаете с VMware, вам важно, получил, открыли новую виртуальную машину, на нее обеспечить безопасность. Мы это умеем, я чуть дальше это покажу. Да? Экосистема. То есть, понятно, Fortinet не занимается устройствами хранения, мы не занимаемся серверной системой, мы не занимаемся сетевым оборудованием и так далее, и так далее. Для этого мы работаем с компаниями, которые этим занимаются. Если говорить о ну, очень распространенной платформе для SDN, это OpenStack, либо его коммерческая реализация от компании HP. Скорее всего, вы уже общаетесь с нашими коллегами. Это Helion. То есть у нас есть интеграция в плане с HP Helion как коммерческая реализация OpenStack. Мы знаем, как вместе с ним работать, как вливаться в эту инфраструктуру, дешево и помогать нашим заказчикам обеспечить безопасность на их уже инфраструктуре. Там мы интегрируемся, мы умеем вместе работать с многими производителями сетевого оборудования, ну и понятно, система управления и оркестрация. Понятно, что никуда мы не деваемся, мы работаем с компанией VMware, в том плане VMware NSX, виртуализация и так далее. Ну и, опять же, компания Checkpoint это указывала, но как-то не акцентировала внимание. Мы интегрируется с Application Centric Infrastructure от CSK. Да, это, наверное, прессинг со стороны заказчиков, что это была интеграция, но опять же, конкуренты конкурентами, но удовлетворение заказчиков — это очень важный момент для нас. Да, э, по поводу, как происходит интеграция с VMware NXX. Рассказывал Check в принципе, и те же, мы это умеем, не буду останавливаться и тянуть время. OpenStack, да, э, Open Source OpenStack. Знаем, как с ним работать. Мы являемся членами альянса, который поддерживает OpenStack. Ну и коммерческий OpenStack, то, чтобы реализацию видеть на рынке со стороны компании HP. Мы знаем, как с ними работать, как с ними интегрироваться и как с ними создавать вместе проекты. В Украине пока нет, но в ближайших странах решение, где мы данное решение уже будем тестировать вместе. Ну и интеграция с Cisco SCI. Да, все очень просто работает. Если у вас есть интегра... инфраструктура нашего партии, они могут быть частью э, виртуализированного пространства от компании